нас здесь собран. В этой комнате тоже собрали. Вот. И сейчас покажу, как проверяем. Ставим осипостроитель, чтобы у нас вот эта вот линия шла по всему периметру. И дальше мы с вами берем рулетку и вот так вот замеряем. То есть у нас везде по всему потолку должно быть ровно. Да.